Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня 12 декабря. У меня чашечка кофе. Посмотрите, Маргоша как ест с утра пораньше. Такой аппетит у кошки. Как она сейчас ела с такой скоростью. У нее, в общем-то, всегда хороший аппетит. Особенно, вы знаете, когда прохладная погода, когда мороз начинается, или просто летом, даже вот когда похолодание, то у нее сразу же аппетит такой появляется. Все, она уже все съела. Дорогие друзья, у меня сейчас появилось больше свободного времени, и сейчас я смотрю свой любимый YouTube, но не всегда, конечно, получается смотреть. Когда что-то делаю, то просто могу только слушать. Смотреть не получается, поэтому я слушаю, смотрю свои любимые передачи на YouTube, любимых блогеров смотрю, изучаю рецепты. И нашла много таких интересных рецептов. Но вы знаете, вот у меня такое свойство характера. Если мне дать какой-то рецепт, я его все равно обязательно переделаю. Я обязательно сделаю его по-своему. И вот я нашла рецепт, который называется батончик мюсли. В домашних условиях его можно приготовить. Я переделала этот рецепт, и сейчас покажу, что у меня получилось, как я его делала. В общем, рецепт очень интересный. Сейчас вам все покажу. И рекомендую вам его приготовить. Не обязательно, конечно, по моему рецепту. В интернете очень много есть способов приготовления, но мой вариант мне очень понравился. Я буду готовить из геркулеса. Вот у меня здесь геркулес я насыпала. Это у меня вишня замороженная, свежая вишня и лимон, протертый лимон с сахаром. Я показывала, как я делаю этот лимон. Вот я положила лимон и вишню, перемешиваем, но маловато, видимо, я положила, сейчас еще добавлю. Вот я перемешала. Честно признаюсь, не знаю, что из этого получится, но я думаю, все съедобное, все вкусное. У меня получилось очень сладко, потому что лимон сладкий, вишня тоже сладкая с сахаром, и поэтому я нарезала яблоко. Я порезала крупное яблоко, это Антоновка, оно такое кислое. Вот я застелила пергаментной бумагой противень, и сейчас буду это все выкладывать. Вот так это все выглядит. Самое интересное, что из этого получится. Сейчас поставлю в духовку. Запекать это буду где-то все 15-20 минут. И посмотрим, что получится. Я заварила себе чай, пока чай остывал. И вот что получилось. Вы знаете, такой приятный запах, аромат от яблока. Ванилин я сюда не добавляла, но запах очень приятный. Вот когда пирог яблочный готовите, тоже такой приятный запах, но там ванилин добавляется. Здесь ванилина нет. Вот я еще посыпаю корицей. Я не сказала, когда я это все запекала, то я полила еще немножечко маслом оливковым, потому что вот эти хлопья, они такие сухие, и поэтому полила маслом. Вот так вот я все это разделяю. Конечно, батончик мюсли у меня не получил. Друзья, я снова пытаюсь повторить этот рецепт, потому что оказалось, что это такая достаточно вкусная штучка, всем понравилось, но сейчас я буду готовить по-другому. Я снова приготовлю с вишней, у меня замороженная вишня с сахаром, я достала ее из морозилки, и лимон. Лимон идеально сюда подходит. А это растопленное сливочное масло. В этот раз я немножечко по-другому буду готовить. Вот, добавляем сюда масло, все перемешиваем. В прошлый раз я только полила маслом, а сейчас вот решила вот так вот все приготовить. Потому что вот эти хлопья, они были суховатые. И
несмотря на то, что было вкусно, поэтому сейчас немножко по-другому готовлю. И даже хочу добавить сюда воды, чтобы это все пропарилось с водой, с водичкой, чтобы хлопья не были такими сухими. Яблоко сюда идеально подходит и получается как яблочный пирог. Вот, я все выложила на противень. Видите, я уже готовлю побольше. Первый раз я немножечко приготовила, на этот раз побольше приготовлю. Это все пропитывается и становится даже вкуснее. И я, наверное, еще немножечко водички сюда добавлю. Мне не понравилось в прошлый раз, что хлопья, вот эти хлопья, они такие сухие. У меня получается много фруктов, ягоды, лимон, и хлопьев вот этих овсяных было очень мало. Но я добавлю воды, они пропарятся, и будет очень вкусно. Друзья, все готово. Нужно обязательно посыпать корицей. Яблоко и корица – это очень хорошее сочетание. И это похоже не на батончик мюсли, а похоже на яблочный пирог. С чаем очень вкусно. В прошлый раз я приготовила, не знала, что готовлю. На этот раз я думаю, что будет все вкуснее. Я себе заварила чай, поставила в духовку вот это вот все. И пока чай остыл, уже было все готово. Дорогие друзья, сейчас всего лишь 4 часа, но на улице уже, видите, как темно, темнеет очень быстро. Сегодня, в общем-то, день такой был неплохой, даже солнце светило. Я хотела сходить в лес, прогуляться и хотела набрать дров, чтобы затопить камин. Ну так, холодно на улице, в общем, в лес я не пошла. Завтра уже потеплеет, завтра уже 4 градуса будет, и вот завтра схожу в лес, соберу дров, а сейчас решила набрать дров дома. У нас есть сарайчик дровяной. Вот, в общем-то, сейчас наберу дров и будем сегодня вечером топить камин. Еще хотела собрать черноплодную рябину. У меня есть куст черноплодной рябины. Я хотела собрать ягод и сделать наливку. Из черноплодки получается хорошая наливка. Это мне рассказывали, кто пробовал такую наливку. В общем, соберу завтра ягоды черноплодной рябины, залью их водкой, сахар добавлю, и получится хорошая наливка. А сейчас вот вам лес показываю. Ну, видите, уже темнеет. Соседи наши баню топят. В такой мороз очень даже неплохо баню затопить и попариться. Иду за дровами. Дорогие друзья, это остатки томатов и перцев. Вот так вот они выглядят. Они, видите, уже засохли, подсохли. Хотя вот этот, видите, очень даже ничего. Этот сорт называется, сейчас скажу, пиперсервия называется. Вот этот сорт, видите, он даже такой нормально не засох, свеженький такой. И вот еще один, видите, он, видимо, хорошо хранится, а остальные, видите, какие сухие-сухие стали. Это сладкий чили, видимо, очень хороший сорт, мне очень понравился. Тагариша Ямота. Первые были покрупнее, а вот остались только маленькие. Из перцев у меня слоновий хобот, желтый монстр, пиперсервия, тагариша ямота, вот, тагариша ямота, сладкий чили и, по-моему, все. И рамира еще есть. А это томаты. Специально вот эти томаты сажала, потому что они как бы долго хранящиеся считаются. Этот сорт называется Джаджо, а вот этот сорт называется Пионелла дель Везувия. Сажала всего лишь по одному кустику, видите, это вот остаточки. А вот этот сорт, наверное, называется сердце абрикосовой зебры. Ну, видите, он прям совсем такой мелкий-мелкий. Они покрупнее.
хороший сорт. Очень мне понравился. Сердце абрикосовой зебры в этом году первый раз сажала. Еще есть оранжевый русский, тоже очень хороший сорт, хотя сажала я его уже не первый раз, а уже, наверное, третий раз его сажала, но тоже сорт очень хороший. Они похожи, кстати. Если кто-то хочет, то, пожалуйста, заказывайте у меня семена. В конце видео я покажу каталог своих сортов. Добрый вечер, дорогие друзья! У нас на улице очень холодно, у нас мороз, и я решила приготовить себе глинтвейн. Вино у меня свое, домашнее, из ягод. Я сюда добавила еще корицу, лимон, гвоздику, очень даже неплохо добавлять, перец. И вот еще у меня кусочек шоколадки. Очень приятный аромат, свое домашнее вино. Это запах ягод, еще и корицу я сюда, лимон положила. В общем, очень вкусно. Уже вечер, Маргошка спит. Она у нас сейчас такая домашняя кошка, гуляет мало. Летом, конечно, она постоянно на улице и спит на улице, а зимой она в основном в доме. Не любит холод, ненадолго выходит на улицу и сразу же бежит домой, бежит в дом. Любит под батареей спать. Дорогие друзья, мы разожгли камин. Сынок разжег камин. У нас потеплее сразу становится. Маргоша, конечно же, сразу же пришла. Она любит погреться у огонька. Дорогие друзья, я с вами прощаюсь. Желаю вам прекрасного вечера, хороших вам выходных. Не болейте, берегите себя. Желаю вам всего самого хорошего, чтобы все у вас было хорошо. До свидания. Меня попросили сделать видео про камин у нас на даче. И надо будет как-нибудь попозже его сделать. Такое видео. У нас есть топка. Камин у нас с топкой. Вот так все открывается. Но нужно это делать двумя руками. Сейчас покажу как. Вот так его можно открыть. Вот видите? И тогда получается открытый огонь. А если это все закрыть, то уже как по телевизору. Но мы топим, закрываем эту топку. Ну, в общем, обязательно сделаю видео. Еще раз хочу пожелать вам всего хорошего. До свидания. Маргоша решила в кресле посидеть. Вот каталог моих сортов томатов. Бычье сердце красное, уже этого сорта 100% нет. Если хотите заказать семена, то хотя бы 3-4 сорта напишите для замены, потому что еще не смотрела, чего у меня нет. Все заказы, которые мне поступили, на следующей неделе я постараюсь все отправить. До 20 декабря я буду отправлять, а все, кто закажут, числа 17-18 я, скорее всего, уже не успею их до 20 декабря отправить, то буду отправлять только после 5 января. Один сорт стоит 60 рублей, 150 рублей пересылка. Один сорт это минимум 10 семян, а так вообще я кладу 15 семян и один сорт кладу в подарок. В сведениях о канале есть мой WhatsApp, Viber и мобильный телефон.